образы эти милее молитвы, как Богу опять прошепчу, чтоб никто никогда не оставил забытым то, о чем я промолчу. В помещении проходит многонациональный литературный бал, где под покровом зала собрались люди разных национальностей и читают стихи. Сейчас идет год литературы, и мне кажется, сейчас, ну и вообще люди мало обращают внимание на поэзию, на стихи, а на самом деле это все так прекрасно. Ey زمان کردی به نوسا گل بندستی سربلندی کباریا می ناسنما گل می چم تو زمان دایکا می صبر سکن صبر خردای اوین تنیا گل می. Я всегда интересуюсь и языками других народов, и культурами, в силу своей любви к истории и к другим этносам. Поэтому мне очень любопытно было послушать литературу, послушать поэзию других народов. Килче ыры ҫуркунне, килче ячӗ ӑшӑтса, хӗвел савать тӗнчене хӗл ыйхинчен вӑратса. Тӗттӗм вӑрман чӗрӗлет, ешӗл тумтир тӑхӑнать, ҫеҫен хир те ешерет, илемӗпе мухтанать. Всех чувств блаженства, высота. Иннәй баксистәрҙе тоям, мин бала күңелем далала. Төшөндөм, дүрт мөйөш бүлмәлә мин. Йәштәрем фотоға ҡуйыла. Егеттәр иламай, ишетә мин. Ҡасында күҙҙәрем тойола. Көслө бул, малайым, бирешмә һин. Бер ҡасан бер ниндәй бәләгә. И ҡәрҙәшем, бер хәжәтсез ҡайчаҡ телне шундай боҙоп һөйләйһең. Ил ҡолағын хурлап, халҡыңдың рухын рәнжетәмен тимәйһең. Һис мәртәбә түгел, туған телдә җиң очына ҡарап һөйләшеү. Я полон эмоций, что сюда попал, что меня пригласили, и очень был рад представлять свой народ. Данное мероприятие, многонациональный литературный бал, это действительно очень сильная идея, которая объединила многие народы. Откликнулись татары, башкиры, чуваши, курды и другие народы, ну, естественно, русские. Но они достойно несут поэзию своего народа, музыку своего народа. Я бы хотел пожелать, чтобы они радовали нас своим искусством еще и еще.